Всем привет! Если после загрузки винды вы наблюдаете вот такую картину, это больше проявляется, если в питании включена высокая производительность. И никакие замены блоков питания и так далее не помогают. Что же мы делаем? Сначала загружаемся в BIOS. Можете поиграться сначала вот с этими настройками, но мне вот это вот вообще никак не помогло. Тогда заходим в Power Technology, выбираем Custom. Здесь надо CPU C6 репорта перевести в положение Disable. Сохраняем настройки и проверяем, может быть это вам поможет. И дальнейших манипуляций не потребуется. Если же все это не помогает, качаем программу Throttle или Throttle Stop. Называйте как хотите, как вам удобнее. Вот она скачалась, запускаем ее. Программа предупреждает о риске, вы все делаете на свой страх и риск. Но по сути вся суть этого метода в отключении технологии энергосбережения. Китайцы, к сожалению, не реализовали функцию отключения C1E в BIOS, как на других брендовых материнках, и приходится использовать такой костыль. Убираем галочку с C1E и проверяем. По идее, вы должны сразу ощутить результат. Если помогло, нажимаем Save. Заходим в Options и ставим галочку напротив пунктов Start Minimized и Minimize on Close. И вроде бы по сути и все, но программа не умеет автоматически загружаться вместе с Windows. Тогда делаем далее. Нужно добавить ее в планировщик задач. Чтобы не затягивать видео, я написал файлик специально. Вот вы видите все, как что сделать на своем экране. Также создал задачу там, в упрощенном способе. Все написано. Добавляем задачу в планировщик и перезагружаемся. Если будет все нормально, то в трее появится значок Throttle Stop. Вот и все в принципе. Программа будет каждый раз грузиться с виндой автоматически и делать свое дело. Архив с программы оставлю в описании. Там будет и вот текстовый файл, где написано как и что. И готовый файл с задачей. Обязательно напишите в комментариях, помог ли способ или есть ли у вас какие-то другие варианты. Потому что я только так смог решить. Паять что-то, но это не мое. А если помог и понравилось видео, поддержите лайком, подпишитесь на канал. Как-то так. Спасибо.